Братья и сестры, давайте прославим в этот вечер Господа, который спас нас, который искупил нас, который пришел в нашей жизни, чтобы освободить. Аминь. Давай воздадим хвалу нашему Богу. Аллилуйя! И будем славить Его святое имя. Он великий, Он всемогущий, Он царь царей, Он всемогущий Бог. Аллилуйя! Ты достоин, Господь, чтобы мы славили Тебя, чтобы мы поклонялись Тебе, Господь. Великий, святой, всемогущий. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я возвал, Он услышал меня. Окружили и сильно толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я возвал, Он услышал меня. Окружили и сильно толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий за мой грех дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. В каждой ране Твоей крик «Люблю Тебя». Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий за мой грех дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. В каждой ране Твоей крик «Люблю Тебя». Крик «Люблю Тебя». Крик «Люблю Тебя». Крик «Люблю Тебя». Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я возвал, Он услышал меня. Окружили и сильно толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я возвал, Он услышал меня. Окружили и сильно толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий за мой грех и дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. В каждой ране Твоей крик «Люблю Тебя». Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий за мой грех дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. В каждой ране Твоей крик «Люблю Тебя». Крик «Люблю Тебя». Крик «Люблю Тебя». Крик «Люблю Тебя». Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий за мой грех дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. В каждой ране Твоей крик «Люблю Тебя». Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий за мой грех дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. В каждой ране Твоей крик «Люблю Тебя». Аллилуйя! Славим Тебя, благодарим Тебя, наш великий Бог. Слава Иисусу Христу! Здравствуйте, братья и сестры! Сегодня хочу засвидетельствовать о своей жизни, как Господь призвал меня к спасению и дал мне возможность выйти со своих трудностей, с тех проблем, в которые вел меня дьявол.
Я бывший алко- и наркозависимый человек, который начал злоупотреблять алкоголем и наркотиками. Слаживалась моя жизнь довольно-таки нормально и успешно в сравнении с ровесниками, я не отставал. Пошел в армию, получилось поступить в академию, остался на контракт, служил на кухне. И, отделившись от родителей, потихоньку начал употреблять алкоголь. Со временем это переросло в зависимость, и я не заметил, как стал алкоголиком. Опустился до такой степени, что мог спать на улице, мог спать под заборами. И моя семья также страдала от того, что я нахожусь в такой проблеме, и уже не знали, чем бы мне могли помочь. Однажды, когда я был в определенной ситуации, аж в Киевской области, потому что, когда я пил, происходило такое, что я мог через несколько дней уже созваниваться с родителями и говорить о том, что я нахожусь в другом городе, что я лежу где-то под забором, и у меня почти что не было сил для того, чтобы что-то принять, какое-то решение принять самому. Позвонив своей матери, она связалась с человеком, который на тот момент уже был на реабилитации. И он дал номер служителей, людей, которые занимаются помощью алко- и наркозависимым людям. И он направил нас в город Днепропетровск. Я проходил там реабилитацию, после чего отступал, не принимал решения служить Богу. И это приводило меня в ту же проблему, с которой я вставал. И на данный момент я пою в церкви, в прославлении. Я нахожусь на реабилитационном центре. Я благодарен Богу, что Он провел меня через эти трудности, и Он указал мне путь, где действительно есть свобода. Потому что в Слове написано, что где есть Дух Господень, там есть свобода. И сегодня я верю, что, пройдя этот тяжелый путь, я смогу не только спастись, но и спастись таких же, как и я. И пускай это свидетельство, оно вдохновляет вас на то, чтобы оставаться чистым и свободным в Боге. Аллилуйя. Аминь. Добрый вечер, меня зовут Александр, и хотел бы засвидетельствовать о славе Божьей в своей жизни. Родился и вырос я в маленьком шахтерском городке в Донецкой области. Рос, как все дети, родители воспитывали, пошел в школу. И в школе, вы знаете, в жизни получается так, кто на тебя имеет влияние, тем ты и становишься. И повлияли на меня старшие одноклассники. Попробовал сигареты сначала, потом попробовал коноплю. Закончил школу. В 16 лет я попробовал тяжелые инъекционные наркотики. И начал употреблять, начал воровать, тянуть с дому. И закончилось это тем, что я попал первый раз в тюрьму. Когда я освободился, дальше начал употреблять наркотики, и я понимал, что моя жизнь, она проклята, но я ничего не мог сделать. Я не мог вырваться с этого плена наркотиков, зависимости, да, и куда только мы не обращались, и в лечебницы, и до бабок, и до экстрасенсов, и гипнотизеров, и ничто не могло мне помочь. Я сел второй раз, после второго раза был третий раз, и знаете, когда я освободился в третий раз с колонии строгого режима, я встретил верующих людей, тех, с которыми я употреблял, и мне предложили пройти курс реабилитации от наркотической зависимости в городе Доброполе. И я сегодня благодарен Богу, что есть такие центра. Я благодарен Богу, что я встретил верующих людей с церкви «Новое поколение». Сегодня я 6 лет уже нахожусь в свободе. Сегодня я служу на реабилитации, учусь на миссионерской школе. И поеду открывать церковь. Слава Иисусу! Всем добрый вечер, друзья! Я хочу засвидетельствовать о славе Божьей в своей жизни, о том, что сделал для меня Господь. Я выросла в семье, у меня папа военный и мама, и старший брат у меня есть. В обеспеченной семье, в хорошей. И пришло, когда старший брат вырос, и пришло такое время, он употребил наркотики, попробовал.
И в семье начались проблемы. Вот. Из-за этого мои родители начали пить. Вот. И я столкнулась с такой ситуацией, когда ты приходишь домой, все пьяные, ты никому просто не нужен. И это длилось на протяжении больше 5 лет. Но когда я немного выросла, я собрала вещи, уехала в другую вообще страну, 15 лет. И там я попробовала тяжелый наркотик, героин. Там я укололась. И с этого времени я начала регулярно употреблять, так как увидела какой-то выход, наверное, из своей ситуации. Стало легче как бы жить. Но это как бы был обман. Вот. И это стало уже привычным для меня состоянием. Мне надо было это состояние, потому что надо было как-то жить. И употребляла я больше 10 лет. И в 2012 году я начала употреблять самые дешевые, страшные наркотики. Это дезоморфин. Вот. Я долгое время его употребляла, 3,5 года. И меня привезли в такой город Першотравенск. В 2012 году я попала на реабилитацию. И там я познакомилась с Богом. Я увидела, я почувствовала Божью любовь. Я увидела Божьих людей, которые мне показали, как они могут заботиться. Когда тебе плохо, они тебя услышат, они примут это во внимание, потому что для меня настолько, когда я жила, я увидела мир, какой он жестокий, и на самом деле не все так хорошо. Для меня это было новизна просто. Пошла, и я там поступила на библейский колледж. Я не могла поверить, что я вообще могу учиться, потому что для меня не было ни возможности, ничего. Но когда я начала учиться, я была просто счастлива. И вы знаете, через полгода я уехала домой, так как мне мои родные сказали: выбирай или семья, или церковь. Я выбрала семью и приехала домой. И в этот же день я укололась. И у меня было 3 реабилитации, я отступала, так как все равно этот грех, этот наркотики, они были, знаете, это сильнее меня. Вот. И наступил такой момент, когда я, употребляя наркотики, попала в больницу в тяжелом состоянии. У меня был плеврит, запущенный, это гной в легких. И врачи меняли мне лекарства, делали, пробивали легкие, мне выкачивали, но ничего не помогало. Когда мать моя вышла из кабинета врача, пришла ко мне, обняла, плачет, и сказала, что я умираю. Тогда наступил такой момент в моей жизни, такое пришло понимание, что убежать от Бога бесполезно. Если Он тебя призвал, то все, назад дороги нет. И как Бог взял жизнь, так и заберет у тебя. И я понимала, что я прямиком иду в ад. Но вы знаете, в такие моменты так хочется жить, так не хочется умирать в 33 года, когда у тебя подрастает сын, и ты понимаешь, что в такие моменты, слава Богу, тебе нужен Иисус. Тогда я покаялась в реанимации. Я покаялась в реанимации, я призвала Иисуса в свою жизнь. И с Богом надо уметь договориться и сдержать слово. Вот. И я пообещала Богу, что я до конца своих дней я буду свидетельствовать каждому человеку, всем людям, что Бог, Он милостлив, что для Бога нет ничего невозможного, и что благодаря Богу я здесь сижу и свидетельствую о том, что сделал для меня Господь. И когда меня отвезли в другую больницу, и врачи говорили: вы, это уже бесполезно, поздно, вы знаете, меня приняли в ту больницу. И на 3-й день где-то я проснулась полностью сухая, потому что каждую ночь мне меняли вещи, я была мокрая, у меня была температура. И когда я поняла всем своим сознанием, что я исцелена, я
мне просто вот так вот, вы знаете, я благодарю Иисуса за то, что Он меня исцелил. Благодарю Его за все. И вы знаете, я, приехав домой, собрала вещи и уехала на реабилитацию. Я там прошла успешно реабилитацию, меня благословили. Вот. Я на реабилитации познакомилась со своим будущим мужем. И мы приняли решение вместе с ним пройти этот путь вместе до конца. И вы знаете, Бог дает и мужа, Бог даст и новую семью, Бог все дает новое. И вы знаете, на сегодняшний день мы служим людям, мы находимся в городе Доброполе, мы благодарим Бога за пасторов, за церковь, за все, что делает для нас Господь. Вся слава только Ему. Аминь. Я родился в провинциальном городке возле города Николаева в Николаевской области. И родился, жил в хорошей, обеспеченной семье. Отец у меня рабочий, мать учительница, получил хорошее образование, закончил успешно школу, поступил в педагогический университет, закончил педагогический университет, получил образование высшее, учитель физкультуры до призывной подготовки и тренер по самому виду спорта. Я занимался борьбой, дзюдо и самбо 10 лет. Успешный был борец, вы знаете, все в жизни получалось, все, что хотел, все имел. Но когда на моем пути встретились люди, люди, которые, знаете, как вам сказать, которые отсидели большие срока, которые, знаете, знали, мне показывали свой образ жизни. Я загорелся этим образом жизни, я загорелся тем, что как люди не работают, имеют деньги, знаете. Меня это очень сильно заинтересовало. Меня заинтересовало, знаете, скажу откровенно, как оно на самом деле, как забирать у людей, получать с людей, знаете. И меня это старшее поколение, вот эти люди меня этому учили. И я не заметил, как в мою жизнь пришло проклятие. Я превратился из спортсмена, успешного, хорошего, молодого человека, я превратился в плохого, в эгоиста, в наглого, хитрого, наглого такого парня, знаете. И в мою жизнь пришли наркотики. В 28 лет я укололся в городе в Херсоне героином. И с этого дня, знаете, впустил этого духа в свою жизнь. У меня пошло разрушение. Пошло разрушение до такой степени, что от меня уже отказались друзья, от меня отказались близкие, знакомые, родители. То есть мне вот так вот сказали четко: ты собирай свои сумки, собирай свои вещи и уходи из дома, потому что нам такой сын не нужен. Потому что мы знали тебя одним человеком, сейчас ты уже стал другим человеком. То есть ты производишь впечатление, что ты просто наркоман, знаете. Но я никогда не верил, я никогда не признавал, что я стал наркоманом, понимаете. Но на мою жизнь повлияли люди верующие. Люди верующие, которые тоже занимались непотребствами, тоже, которые разрушали свою жизнь. Но они прошли реабилитацию, они познакомились с Иисусом Христом и хотели мне помочь. И сказали мне, что есть выход и есть решение твоей проблемы. Есть решение твоей проблемы, чтобы ты восстановился, стал нормальным человеком, стал успешным человеком. Я приехал на реабилитацию в город Першотравенск, прошел успешно там реабилитацию, меня познакомили с Иисусом Христом, меня научили молиться, меня научили познавать Слово Божие, которое меняет нашу жизнь. И когда я прошел реабилитацию, то меня послали на миссию в город Доброполе. В городе Доброполе я сегодня директор реабилитационного центра. У меня 50 человек в реабилитационном центре. За это время, когда я служил, я женился. У меня молодая, красивая жена. Я сегодня считаюсь успешным руководителем реабилитационного центра. Я благодарен Богу, благодарен тем людям, которые повлияли на мою жизнь, которые показали мне выход с этого тупика, которые показали мне свет в темном туннеле. Я благодарю тех людей, которые сегодня наставляют меня, ведут меня. И я за все славлю и благодарю нашего Бога Иисуса Христа. Аминь. Я наркозависимый человек был. Наркотик я попробовал, я вам скажу так, получилось на выпускной свой в школе. Был под впечатлениями. Ну и пришел человек, попался такой, мне захотелось попробовать, что оно такое. Ну, первый раз я попробовал укол.
на свой выпускной вечер. Ну и как бы не сразу там залез в систему, как говорят, начал употреблять, потом прекратил, начал употреблять трамадол. Трамадол долгое время употреблял. Работаю, сам я живу в Доброполе, как бы регион шахтерский у нас, работал в шахте и употреблял. И понял уже, что начал употреблять не из-за того, чтобы кайфовать, а чтобы уже жить, уже смысл жизни начался. И уже родные начали на меня смотреть уже не так, уже избегать меня начали. Начал скандалить с ними, начал искать деньги всякими путями, обманывать. Недоверие стало ко мне происходить со стороны всех. И как бы все, я уселся плотно в систему. Потом как-то мать, прихожу домой, мать говорит, я вот номер взяла, там есть такой центр реабилитации, твой шанс. Я как-то был уже в Доброполе здесь, я побыл 2 месяца, как говорят, спрыгнул, ну и снова началось все заново. И опять же варился в этом всем. И настало такое время, что я себя уже загнал, как бы заколол, ну у меня уже не было выхода. А я знал, что есть Иисус, я познал его и отступил. Я знал, что выход в Иисусе. И пришло такое мне позвонить. Я позвонил сам пастырю Вадиму Храптовичу. Он сказал, я сейчас тебе перезвоню. И я принял решение поехать сам. Меня никто насильно, потому что я уже знал, что я погибну, я умру. Все, другого выхода не будет, кладбище. И как бы я приехал на реабилитацию, вот, прохожу, вернее, осталось немного, сделал для себя выводы. Господь меня освободил, я знаю, что Иисус победил смерть, и Иисус имеет силу, какую никто не имеет, потому что Он победил смерть. И принял для себя решение служить людям, служить Богу. Ну, как бы, потому что без Бога, ну, пропадешь, без Бога я пропаду. И я вам хочу сказать, с Богом дружите, а с чертом не смейте. Аминь. Добрый вечер, братья и сестры. Хочу поделиться о славе Божьей, которая произошла в моей жизни. И это действительно сильное такое значение, которое произошло в моей жизни. Я проживаю в городе Мирнограде, там и вырос. Детство у меня было, как и у всех детей, хочу сказать, нормально. Был и футбол, были и велогонки, и занимался спортом. Но в один прекрасный момент как-то это все быстро надоелось, захотелось острых ощущений. И в первый я раз попробовал наркотик, это было мне лет 13, это мы нюхали клей. Занимались токсикоманством, нюхали клей, потом от клея переключались на травку. И дальше больше. Так я познакомился с тяжелыми наркотиками. Это дезоморфин, первентин, ширка обыкновенная, семечка. Я лежал 14 раз в хирургии, я там уже был как свой, как родной. Меня уже знали, что можно некоторые нюансы там не делать. Перевязки со мной никто не нянчился, так как я на каждой перевязке в хирургии говорил, что это последний мой раз, что я завязываю постоянно. И даже врачи, видя меня уже 13-й раз на этой же перевязке, в этой же хирургии, они улыбались. Говорили, да кто, Шпак, да не, он больше не сможет не завязать ничего. И мне резали 14 раз. Начиналось все с лица, потом началось, резали жопу, порезали от ягодиц до колена, что правую сторону, что левую сторону. И в один прекрасный момент мать нашла объявление. Сказать честно, это не первая реабилитация моя была. Была первая реабилитация в городе Славянске в 2014 году.
которой я побыл всего лишь месяц. И как мне казалось, что мне достаточно этого месяца, как оказалось, нет. С каждой реабилитацией, которой я не доходил до конца, я больше и больше падал, больше и больше мне дьявол разрушал, ушатывал. Вот. И наконец-то, подходя к концу реабилитации, я принял решение, что надо этот путь все-таки пройти до конца. Сколько ж можно оставаться на полпути, сдаваться, опускать руки и говорить, что все, мне это все, я понял, все достаточно. Вот. И я решил, что пройду до конца реабилитацию в городе Доброполье. Организация «Твой шанс». Спасибо епископу Храптовичу Вадиму Михайловичу, который мне не один раз поднимал, ставил на правильный путь. Ну и оказывались такие люди, которым получалось высмыкнуть меня, вернуться в старое русло, дальше больше, и я разрушал себя полностью. Сейчас дохожу до конца реабилитации, служу Господу. И за все благодарю и пастора, и лидеров центра Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Отец, мы поклоняемся Тебе в этот вечер, и мы хотим принести всю хвалу, всю честь воздать только Тебе, который умер и воскрес за нас, который пролил свою святую кровь за нас. И мы благодарим Тебя, мы благословляем Твое святое имя. Спасибо Тебе, Отец. Аллилуйя. До краев земли Ты меня с собой влеки. Быть хочу с Тобою там, где Ты. Все, что есть во мне, Ты себе, Иисус, возьми. Жизнь мою для славы Своей. Чистые сердца узрят Господь Тебя, чтобы быть всегда в присутствии Отца. Горы и моря, вся вселенная Твоя прославляют лишь Тебя. Превознесем святый Господь. Превознесем святый Господь. До краев земли Ты меня с собой влеки. Быть хочу с Тобою там, где Ты. Все, что есть во мне, Ты себе, Иисус, возьми. Жизнь мою для славы Своей. Чистые сердца узрят Господь Тебя, чтобы быть всегда в присутствии Отца. Горы и моря, вся вселенная Твоя прославляют лишь Тебя. Превознесем святый Господь.
Господь, святый Господь, только Ты, Иисус, святый Господь, святый Господь, святый Господь, только Ты превознесен, святый Господь, превознесен, святый Господь. Иисус, мы поклоняемся Тебе, мы превозносим Твое святое имя, мы благодарим Тебя за то, что Ты пришел в этот мир, чтобы явить нам и показать нам ту безмерную огромную любовь, которую Отец имеет к каждому приходящему к Нему. Мы благодарим Тебя, Иисус, за то, что Твоей жертвой мы искуплены, мы оправданы. Мы благодарим Тебя, Иисус, за то, что некогда не народ, но сегодня народ, взятый Тобою в удел, за то, что сегодня мы имеем в Тебе наследие и призвание. Иисус, и мы говорим, что только Ты наш Бог, только Ты наше упование, только Ты наша скала, на которой мы стоим, широко расставив свои руки и наслаждаемся свободой, которую даровал нам Ты. Будь превознесен и прославлен, всемогущий Бог, Бог-целитель, Бог-освободитель, Бог любящий, Бог милующий. Мы прославляем Тебя, мы воздаем Тебе всю хвалу и честь, всю славу и величие. Славный, чудный, прекрасный, любящий Бог, Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь. Аллилуйя. Слава Иисусу Христу. Добрый вечер, друзья. Меня всегда впечатляет и вдохновляет подобные служения, когда мы слышим о славе Божьей, когда мы слышим свидетельства людей, которые были в какой-то момент просто выброшены за пределы социума, просто были отказанными своими родителями. И знаете, всегда сердце радуется, видя то, как Бог действует, как Бог поднимает таких людей. И знаете, я хотел бы сейчас обратиться к тем людям, которые сегодня, может быть, еще находятся на пути к свободе, тем людям, которые сегодня, может быть, пришли на реабилитацию и еще до конца не понимают и не осознают, что будет в их жизни дальше, или как им дальше жить, какой им путь выбрать. Я хочу зачитать одно место, которое написано в книге «Послание Тимофею», первое послание Тимофею. «Передаю тебе, сын мой Тимофей, сообразно с бывшими о тебе пророчествами, такое завещание, чтобы ты воинствовал согласно с ними, как добрый воин». Писание говорит, что Павел, обращаясь к своему духовному сыну Тимофею, он говорит о том, чтобы он придерживался пророчеств. И знаешь, дорогой брат или сестра, я тебе хочу сказать, если даже о тебе никто не пророчествовал, но тем не менее ты будь твердо уверен в том, что у Бога есть для тебя судьба, что у Бога есть для тебя план. И знаете, когда мы смотрим на людей, которые сегодня употребляют наркотики, употребляют алкоголь, почему они это делают? Чаще всего они делают, потому что они не знают ту судьбу, которую Бог приготовил им. Они не знают тот путь, который Бог для них предопределил. Библия говорит, что только я знаю намерения о каждом из вас. В другом месте написано: глаз того не видел и ухо не слышало, что я приготовил для любящих меня. Люди, не имея понимания, не зная то, чего Бог им приготовил, не зная того пути, идя которым они будут исполнять волю Божью, они пытаются сегодня разбавлять свою жизнь наркотиками, алкоголем. И знаете, в конце концов это приводит в тупики, в конце концов это приводит к смерти. Я бы очень хотел, чтобы каждый, кто сегодня находится в стесненных обстоятельствах, может быть, ты находишься еще в зависимости, знал, что у Бога есть для тебя план.
У Бога есть для тебя судьба. И как же войти в эту судьбу? Первое, что тебе нужно начать молиться. Знаете, молитва – это воздух христианина. Если человек не молится, рано или поздно его отношения с Богом они теряются. Если человек не молится, рано или поздно он теряет эту связь со Святым Духом. И наоборот, если он пребывает в молитве, если он молится, он получает от Бога откровение, он получает от Бога понимание того, кто он на этой земле и для чего он рожден. Знаете, однажды, когда ученики пришли к Иисусу, они не просили Его о том, чтобы Иисус научил их изгонять бесов, чтобы Иисус научил их исцелять людей, хотя они видели множество чудес, множество исцелений, множество освобождений. Они видели, как больные, прокаженные люди, на которых просто уже были брошены, умирать, но помолившись, Иисус их исцелял. Они видели людей, от которых уже отказывались родные и близкие, которые жили уже в гробах, уже были вне города. Но помолившись, Иисус им давал свободу, и бесы уходили. Но они поняли для себя очень важную вещь, что то помазание, которое Иисус имеет для исцеления, для освобождения, Он получает через молитву от Отца Небесного. Поэтому молитва, она должна быть частью твоей жизни. Также второе, что нам нужно еще, это Слово Божье. Писание говорит, что Слово Божье – это как меч, что Слово Божье – это как молот. И в Библии написано, что Иисус Навина, 7 стиха, там написано: «Пусть книга сия не отходит от уст твоих, и изучай ее день и ночь, и будет успех тебе». Если ты хочешь, чтобы твоя прошлая жизнь, та, которая тянула тебя вниз, та жизнь, которая была проклята, которая была необещающая, если ты хочешь, чтобы она изменила, тебе нужно изучать Слово Божье. Написано в Тимофею, что вникай в себя и в учение. Вникай в себя и в учение. Тебе нужно научиться сопоставлять то, как ты живешь, сопоставлять с тем, что написано в Слове Божьем. Тебе нужно полюбить Слово Божье, потому что Слово Божье – это наша, если хотите, инструкция, данная нам Богом для того, чтобы наша жизнь, она была полноценной, чтобы наша жизнь, она исполнила волю Божью. А Писание говорит, что воля Божья, она святая, благая и совершенна. Другими словами, нам не нужно уже ничего придумывать. Бог за нас уже все решил. Бог предопределил для нас все нужное и полезное для того, чтобы мы были успешны, для того, чтобы мы были счастливы, для того, чтобы мы жили лишь только с одним желанием быть всегда с Богом. И знаете, дальше Тимофею Павел пишет, он говорит, чтобы ты был как воин. Чтобы ты был как добрый воин. Знаете, многие вещи в нашей жизни, когда мы приходим к Богу, нам приходится отвоевывать. Иногда люди, придя в церковь, они думают, что теперь Бог будет просто все автоматически давать. Что теперь Бог, Он будет все делать вместо тебя. Но Дух Святой через Павла, он говорит Тимофею: будь как добрый воин. И воин – это тот человек, который постоянно пребывает в войне. Воин – это тот человек, который идет в наступление. Воин – это тот человек, который постоянно бодрствует. И поэтому Павел говорит Тимофею: будь как добрый воин. И знаете, самое главное, мне так нравится это, что Бог не посылает нас ввязываться в войну, не имея нужного на то снаряжения. Писание говорит, в Ефесянах написано в 6 главе: «Облекитесь во все оружие Божье». Бог нам дал все нужное и потребное для того, чтобы мы были победителями. И когда мы читаем об этом всеоружии, там не написано, что есть какие-то доспехи, которые бы могли прикрывать нашу спину. Другими словами, Бог говорит, вы всегда должны идти вперед. Написано: побеждающий наследует все. Амен. Поэтому, братья и сестры, я вдохновляю вас. Я говорю вам именем Иисуса Христа,
что сегодня каждый, в каких бы обстоятельствах и ситуациях ты не был, ты сегодня можешь получить ту свободу, ты сегодня можешь получить то нужное и потребное, что обещал тебе Бог. Самое главное, чтобы у тебя было правильное и твердое решение. В одном месте написано в Библии, что проклят человек, который дело Господне делает небрежно, и меч которого не в крови. Бог дает нам все оружие для того, чтобы мы это оружие использовали. Чтобы оно не просто висело у нас, знаете, как какой-то красочный такой, да, элемент нашей одежды. Бог говорит, проклят, кто не использует этот меч. Поэтому научись использовать. Научись использовать силу Божью, научись использовать желание Божье, научись использовать все то важное и необходимое для успешной жизни, что нам дает Бог. И я хочу вместе с вами помолиться. Драгоценный Дух Святой, я молю Тебя сейчас и прошу, чтобы Ты, Господь Божий, вложил в наши сердца это твердое, правильное решение, Господь, следовать Твоими путями. Я молю и прошу Тебя, Господь Бог, помоги нам, Господь. Помоги нам, Бог, взять ту силу и власть, с помощью которой мы будем отвоевывать царство у дьявола для того, чтобы утвердить царство Твое на том месте, где мы сегодня Тобою поставлены во имя Иисуса Христа. Боже, и Слово Твое говорит, что свяжете на земле, то будет связано на небесах. И я связываю сейчас всякий дух неповиновения, всякий дух бунта, всякий дух наркомании и алкоголизма во имя Иисуса Христа. И высвобождаю благодать, силу и помазание Господа нашего Иисуса Христа. И я верю, что если ты будешь держаться откровения о свободе, держаться откровения важности исполнения воли Божьей в своей жизни, то твоя жизнь, какая бы она ни была до сегодняшнего дня, она преобразится и она станет другой. Поэтому пусть вас Бог всех благословит во имя Иисуса Христа. Аминь.